История крупнейшей морской катастрофы военного судна «Гоя». Судно «Гоя» был норвежским двигательным грузовым судном, построенным в 1940 году для компании Johan Ladvik Mowinckel Rederi. Он был назван в честь Франциска де Гои. После вторжения в Норвегию судно было захвачено Германией и отправлено на службу к Кригсмарине в качестве войскового транспорта. Первоначально «Гоя» был построен как грузовое судно на верфи Эйкос Меканиска Веркст в Осло в 1940 году. Судно было 146 метров в длину и 17 метров в ширину, имел грузоподъемность 5230 тонн и максимальную скорость 18 узлов. После немецкой оккупации Норвегии корабль был захвачен Германией и в 1942 году переоборудован в вспомогательный транспорт для немецких подводных лодок. В 1943 году его превратили в складское судно, но в следующем году перевели в Мемель, современная Клайпеда, где 24-я флотилия подводных лодок использовала его в качестве корабля-мишени для торпедных тренировок. В 1945 году, во время операции «Ганнибал» судно «Гоя» использовался в качестве эвакуационного корабля, перевозившего людей с востока и юга Балтийского запада. Ее командиром был капитан Плюники. Судно «Гоя» был отмечен как госпитальный корабль и перевозил более 1000 больничных коек для очень тяжело раненых солдат, которые были неподвижны. 16 апреля 1945 года «Гоя» плыл из Готенхофена к Дыне вокруг полуострова Хель и через Балтийское море в Киль на западе Германии. В состав конвоя входили «Гоя», а также два небольших судна – «Кроненфельс» и паровой буксир «Эгер», и два тральщика в качестве сопровождения конвоя – М-256 и М-328. В соответствии с операцией «Ганнибал», организованной главой Кригсмарине Карлом Дёницем, судно «Гоя» был одним из более чем 1000 кораблей, задействованных в эвакуации. Корабль, предназначенный для размещения всего 850 членов экипажа, был переполнен более чем 7000 восточноевропейских беженцев и раненых. Через 4 часа после выхода из порта, недалеко от южной оконечности полуострова Хель, конвой был атакован советскими бомбардировщиками. В ходе авианалетов одна из бомб попала в судно «Гою», но урон был минимальным. После обхода полуострова Хель и выхода из Гданьского залива, в нескольких милях к северу от мыса Риксхефт, мыс Розеве, конвой был замечен советской подводной лодкой-заградителем Л-3, которая также несла торпеды. Хотя «Гоя» был быстрее подводных лодок, конвой был замедлен из-за проблем с двигателем Кроненфельса, которые также требовали 20-минутной остановки для ремонта. Ровно за 4 минуты до полуночи, по местному времени, командир Л-3 капитан Владимир Коновалов отдал команду на выпуск 4 торпед. 2 из них попали в судно «Гою», один попал в середину корабля, второй взорвался на корме, посылая в небо огромный шлейф огня и дыма. Удар торпед был настолько велик, что мачты корабля обрушились на беженцев, спавших на верхней палубе. В считанные секунды корабль раскололся надвое, и хотя огонь поглотил верхние части «Гои», он затонул менее чем за 4 минуты, затопив тысячи людей в своих кроватях вскоре после полуночи. Грузовое судно «Гоя» без средств безопасности пассажирского судна затонуло на глубину примерно 76 метров. Поскольку судно затонуло менее чем за 4 минуты, большинство пассажиров либо погибли вместе с ним, либо умерли от переохлаждения в ледяных водах Балтийского моря. Точное число погибших оценить сложно. Авторы называют общее количество пассажиров более до 7200 человек,
хотя точное число может никогда не быть известно, поскольку эвакуированный военный и гражданский персонал поднялся на борт судов в хаотичные обстоятельства и часто занимали все доступное пространство на кораблях, покидающих немецкие анклавы в Восточной Пруссии и оккупированных Польшей. В любом случае, число погибших превысило 6 тысяч и, скорее всего, достигло 7 тысяч, что сделало потопление одним из самых страшных морских бедствий по количеству жертв, уступив только Вильгельму Густлофу. Точное количество выживших также является предметом споров. По большинству из них было спасено около 182 человек, 176 солдат и 4 мирных жителя, 9 из которых погибли вскоре после спасения. Местоположение затонувшего судна давно известно польским рыбакам, но не было определено, и на картах ВМС Польши оно обозначалось как место затонувшего корабля номер 88. 26 августа 2002 года обломки корабля были обнаружены польскими техническими водолазами Гжогожем Домиником, Михалом Парада и Марек Ягодзински, которые также спасли судовой компас. Ровно через 58 лет после затопления Гои обломки корабля были обнаружены 16 апреля 2003 года международной экспедицией под руководством Ульриха Рестемейора с помощью сканирования 3D-сонара. Обломки корабля находятся на глубине 76 метров, 249 футов, ниже поверхности Балтийского моря и находятся в удивительно хорошем состоянии, хотя и покрыты сетями. Выжившие оплакивают трагедию, возлагая венки на поверхность, чтобы выразить соболезнования 6 тысяч человек, погибших здесь. Вскоре после обнаружения затонувший корабль был официально объявлен военным захоронением морским ведомством Польши в Гдыне. В 2006 году решение было опубликовано в официальном правительственном вестнике Поморского воеводства, и таким образом погружение ближе 500 метров от места крушения является незаконным.